Не дивлячись на той сумму, которая у нас выникает на сердцах с уходом лета, есть и радостная сторона этого процесса. Зеркала украинского шоубизу возвращаются до нас после летнего відпочинку и везуть с собой, если не магнитики, то приятные враження после летних каникул. У меня в гостях Алена Виночка. Алена, привет Привет. привет. Аленочка, я слышала, что ты с мужем отдыхала в Испании этим летом. Да. И что это было невероятно, вы поселились в маленьком городке <laughs> и почувствовали себя испанцем. Как это будет испанцем? Э, да, мы последние вот, несколько лет прибегаем именно к такому скажем отдыху сами выбираем какое-нибудь укромное местечко снимаем там через интернет апартаменты или дом едем и стараемся жить именно жизнью непосредственно этого этой местности 10 лет в этом году твоему творчеству да Расскажи, как это 10 лет быть на сцене, быть Аленой Винницкой? И как вообще ты можешь отметить какие-то периоды вот Алены Винницкой? Может быть, там первый, второй, третий этап вот, за эти 10 лет? Ну, все, что я могу сказать, это то, что эти 10 лет очень быстро пролетели. Вот. И когда наступил момент праздного десятилетия, боже мой, неужели уже 10 лет? Вот, и честно говоря, как, -то, как будто бы все это было ну, буквально несколько лет назад. Уход из Виагры, там, начало сольной карьеры и так далее. В этом году обязательно, вот в ноябре, 10 ноября, э, мы сделаем большой большой такой юбилейный концерт с приглашенными гостями в Киеве. Так что сразу заранее всех приглашаю. Ты вот. в этом году возвращаешься на телевидение, вернулась на телевидение э, в честь десятилетия. Это все возвращается на круги свои? Как, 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 как ты это называешь? Этот год для меня вообще очень сумасшедший, потому что он очень, ну, он очень насыщенный. Я много чего делаю делаю в этом году? Во-первых, пишется альбом, гастрольный график, который не прекращается. Опять же, я готовлю выставку фотографий. То есть я немножко стала фотографом. И 25 сентября можно будет прийти, посмотреть на мои работы. Новое звучание, кстати, я так понимаю, что у тебя тоже грядет, потому что песня «Он». Да, она звучит была, немножко по-другому. Она сделана да, в электронной аранжировке. Совершенно. Это, это дань тенденциям современным? Или все-таки вот ты тоже начала чувствовать какое-то желание такого более танцевального сделать? Ну, конечно, мне хочется каких-то экспериментов, потому что, ну, застой – это не очень хорошо. И потом сейчас э, это совершенно как бы не зазорно, это правильно. И многие артисты, вот западные артисты, они позволяют себе экспериментировать с разными стилями. То есть такой альбом, такой альбом, я молчу там про Мадонну, да, которая в этом году тоже празднует свой юбилей, которая, ну, просто в каком стиле она только не пела. Кстати, я вспомнил, да, что ты снялась в клипе «Сони Сотник» в образе королевы. Скажи, как, как тебе вот корона, насколько ты себя королевой вот по жизни чувствуешь? И вообще, что происходило в этом клипе? Почему королевы все были? Э, все девчонки были королевами, и все приглашенные звезды, вот, женщины, вот, селебрити были королевами, и просто, просто девочки, которые в массовке, тоже были королевами. А, в принципе, любая женщина должна чувствовать себя королевой, не только артистка. Вот. И чувствовать себя королевой ее может заставить только один единственный мужчина в мире. То есть никакая даже не ни профессия, ни ваши фэны, ни поклонники. Один мужчина может заставить женщину почувствовать себя Ось так, от прекрасні побажання і поради від Альони Вінницької з приводу корони і з приводу того, що може жінку зробити щасливою. На цьому наш випуск Аванюз закінчується. Альон, спасибі тобі велике. Вам. Чекаємо твоїх нових пісень і альбомів. А ми зустрінемося вже в свіжому випуску М1 News» на МОДО.